Мечи поздравили с днем рождения Иисуса. Необычный билборд появился в центре города на улице Жукова. Надпись на плакате гласит «Иисус, с днем рождения, любимый». Кроме того, на билборде изображение именинника. К слову, в тексте не обошлось без ошибок, пропущена запятая после имени. Рекламный щит расположен на территории частной автостоянки и не имеет никаких опознавательных знаков. По словам работников предприятия, необычное поздравление появилось на Рождество, и удивление у сторожей не вызвало. Кто заказчик, пока не ясно.